Последние два вопроса. Шримад Бхагаватам 11, 25, 26. Тот же, кто действует, приняв мое покровительство, считается трансцендентным по отношению к гунам. Вопрос, как на практике в обыденной жизни, если не уходит жить в храм, если не уходить жить в храм, так как нужно выполнять обязанности перед детьми, принять покровительство Кришны и быть уверенным, что ты сможешь выйти за пределы гун природы на трансцендентный уровень. Как на практике в обыденной жизни, да, это сделать, если не уходить в храм. Сделайте свой дом храмом. И все. Этого достаточно. Пусть у вас будет алтарик, проводите там службы, воспевайте, неважно в какой вы традиции. Если у вас дома есть алтарик, вы поклоняетесь божеству или изображению, или там личности какой-то, святой личности. Ваш дом храм, живите как в храме, потому что этот дом все равно Богу принадлежит, Он же вам его дал. Превратите его в храм просто и все, живите чисто, читайте, молитесь, служите, выполняйте обязанности перед детьми. Все, и ваше предание Кришне, оно и поднимет вас над гуном. Если вы живете для Кришны, вы не подвержены гунам. Хотя они будут проявляться, будут как будто бы действовать. Но вы точно знаете, за ними Кришна стоит. И Он регулирует сам. Где нужно, где не нужно какую-то гуну прибавить или убавить. И постепенно Кришна защитит вас. Он поднимет вас на трансцендентный уровень, потому что вы постоянно думаете о Нем, вы размышляете о Нем, вы живете для Него, вы служите Ему, прославляете Его, любите Его. То есть Он постоянно у вас в сознании. Имейте в виду, вопрос времени, когда вы от гуна уйдете. Он сам это сделает, без вас. Просто служите Ему искренне, проявляйте эту любовь. Это называется принять покровительство Бога. То есть вы делаете для Него что-то.